Церковь, доброго дня. Буду говорить слово о пожертвовании. И перед тем, как начать это слово, хочу вообще, Начало нашего костика было день рождения. И хотелось бы поздравить эту семью, позвать отца, мать, детей наших, чтобы мы благословили церковью. Эту семью благословенную. Знаете, эта семья родилась в нашей церкви. Аллилуйя. И это слава Божье на самом-то деле. Да, ходим, Выходит сам, видите? Да, -а -а -а. Да, Опа! Да, и, да, да. знаете, что говорит да, Слово да, Божье? Настав юношу при начале пути его, и он не уклонится от него, и когда и составится. И очень важно родителям наставлять своих детей, юношей в начале пути.

Давайте раскроем ручки свои и благословим этих благословенных людей. Аллилуйя, дорогой Отец, мы славим имя Твое, Господь. Мы благодарим Тебя, Господь, за Костика, за Соню, Господь, за маму, Господь, за папу, Господь. Благослови их во имя Иисуса Христа. Мы благословляем их церковь, Господь. И пускай Дух Божий будет на этой семье. Пускай в их семье царствуешь ты. Ты царь и священник Господь. И пускай твоя любовь покрывает, защищает и хранит их. Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. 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 И, Отец Небесный, спасибо тебе, Господь, за то, что, за то величие, Господь. Ты действительно великий Бог. Я благословляю тебя, Господь, в жизнях наших. Я благодарю Тебя, Господь, за то, что родился в этой церкви, Господь. Ты воскресил меня, Ты воскресил мою семью, мой Бог. И я сегодня вижу, Господь, как Бог мой, как Ты реальный, Господь, как величие Твое, Господь, оно действительно велико. Как милость Твоя, она покрывает нас, мой Бог. Я молюсь за каждого, Господь, чтобы семьи наши, мой Бог, они восстанавливались. Чтобы семьи нашей церкви, Господь, рождали своими Иисуса Христа чтобы там, где, Господь, уже надежды нету, мой Бог, милость Твоя, Господь, достигла каждое сердце, каждую семью во имя Иисуса Христа, мой Бог, мы верим, Господь, я верю также, Господь, что я буду видеть много величия твоего Господь. Я буду видеть много величия в наших восстановленных семьях, в рождении семья, Господь, в рожденных детях, мой Бог. Спасибо тебе, Иисус, за то, что Ты уже приготовил нам светлое будущее, за то, что Ты приготовил нам вечность, Господь. Мы воздаем Тебе всю славу, чуть, всю честь, Господь. И спасибо Тебе, Господь, за то, что Ты созидаешь нас и нас, во имя Отца, Сына и Духа Святого. Аминь. Аминь. Есть свидетельство, просто не вышел, думал посвидетельствовать перед проповедью. Брата этого нет, он сейчас на центре остался. Хочу заняться. Пос... Поправочка. посвидетельствуем как год назад. Хочу посвидетельствовать. Много свидетельств на самом-то деле, просто время, к сожалению, ограничено, да, немного у нас. Хочу посвидетельствовать, как год назад вообще Костик появился на свет и чем это сопровождалось. Знаете, 6 декабря, 4-го получается, Аню забрали в роддом, потому что у нее такая большая была отечность, почки уже там что-то не фильтровали, какую-то жидкость, как бы. Но я, я, я не, не медик, поэтому не могу вам сказать точно, что происходило. Но она была просто в от два, три, три, наверное, размера больше, чем сейчас. Просто опухшая, ру, ру, пальцы на руках не сгибались, ноги в обувь не влазили. Дмитрий Владимирович тогда отвез Аню в родом, вы знаете. И мы молились, я пошел в недельный пост, я постился. И 6 декабря Получается такая ситуация, к нам привезли на... до милосердия одного человека, его нету, к сожалению, он ушел. Я его принимал, и я со своей дочкой Софией приезжал на центр. Приезжал на центр, куда служил, Аня была в И Я стригу этого человека, это уже было после обеденное время. Вы знаете, стригу этого человека, у него были вши. Вот так вот скачут вши, и на телефон мне приходит смс-ка. Моя жена э, скрыла от меня этот факт, эти ситуации, чтобы как бы не гонять меня в стрессовое положение. И я и так был в посту, и так как бы тоже нервничал из-за этого всего. Знаете, она мне скидывает фотографию, что ей сделали Кесарева. Она родила Костика как бы там на месяц раньше, э, 2-300 вес. Она говорит, я тебе напишу после, я сейчас подхожу после наркоза, у меня очень сильно болит голова, и мне очень плохо. И я вот этого вот, спряжу этого человека, стригу, э, смотрю в телефоне, вот эта вот ситуация, знаете, вроде бы родился сын. Но у меня такое переживание внутри. И сзади, не помню кто, быть может, кто, он здесь есть среди нас, честно, не помню кто. Кто-то из братьев в центра приходит, и сзади у меня такой по плечу брат. У тебя там Соня отравилась. рыгает, отравилась. Я, я выть хотел, как волк на Луну, представляете, я захожу, она еще отравилась, короче, ну вот эти все последствия, э, этот человек, э, эти преждевременные роды, это Кесарева, эти операции, Дмитрий Владимирович приезжает, говорит, брат, батенька, поздравляю тебя, ты батей стал, а у меня вообще ну, ни, ни секунды радости, знаете, и вот Аня родила, и у нее отечность никуда не делать. Вообще никуда не делать. А почему сделали Кесарева? Потому что была угроза э, жизни ребенка, угроза жизни матери. Вы понимаете? И отечность никуда не делала. Она вроде бы родила день, два, три, никуда не девается. И мы тогда пошли, э, мы молились всей церковью. Мы скинули в церковный чат, мы, мы естественно, как и наши служения, все знали об этом, все молились, и знаете, произошло чудо. Я помню, тогда Дмитрий Владимирович с Владимир Николаевичем приехали в родом, что-то привезли вы тогда, они какие-то там или что-то какие-то вещи там, и, и скидывают фотку мне, смотри, говорит. Вообще, вот так, в миг. Я вам серьезно говорю, я таких фокусов не видел. Но это чудо, реально. В миг человек просто преобразился. Вот эта вся отечность куда-то ушла, вот так вот. Вы знаете, и костик... Он, э, я переживал, что маленький вес, там то-то-то. Мы через месяц пошли э, к детскому врачу, взвешили его. Она говорит, он набрал двойную норму. Но он должен был килограмм набрать. Он набрал за месяц кило 800 да, То есть нет, он догнал нет, все. И снова о, он, о, он сегодня годик ему уже. О, еще, о, о, спасибо церковь. Молитесь. Молитесь. Говорите о своих людях. Будем прорывать небеса. Аминь. А -минь. А -минь. А -минь. А -минь. Друзья, хочу поделиться словом о пожертвовании. И начнем с рождения Иисуса Христа. Это Матфея, вторая глава. Мы прочитаем и поделюсь, что я там увидел в этой главе. Когда Иисус родился в Вифлееме Иудейском, в одни царя Ирода, пришли в Иерусалим волхлы с востока и говорят, где родившийся царь иудейский? Ибо мы видели звезду его на Востоке и пришли поклониться ему. И пришли поклониться ему. И знаете, Библия говорит, настанет время и настало уже, когда истинные поклонники будут поклоняться в духе истины, ибо таковых Отец ищет в себе. Эти люди с Востока пришли и ищут царя иудейского. Ищет Иисуса Христа, чтобы поклониться Ему. И я сегодня вот с девочками нашими общаюсь. Женщина, представляете, Стаирова приехала к нам на служение. А покажите, где она? Вот эта сестра. Да, да ладно, это сына да. Стаирова приезжала. Таирова приехала да, на служение. И, и знаете, у меня вот как бы вот эта история, как приехали, они прошли поделали путь. Да, Чтобы аминь, прийти поклониться Господу. Это сильно на самом деле. Аминь. Да, Не знаете, и дальше. пошли давал какой стих. Из 9 стиха. Ну и царь Ира, ты их выслушал, говорит, идите там разведуйте, где этот царь родился. Они говорят, с Бетрииме должен, он там собрал пророков, говорит, в Битлиеми должен родиться царь иудейский. И вот они, они выслушал царя, пошли. И все звезда, которые видели они на востоке, шла перед ними, как наконец пришли и остановились над местом, где был владелец. И увидев же звезду, они возрадовались радостью весьма великой. И хотел обратить внимание, что они проделали путь, чтобы найти младенца, найти Христа. И они нашли эту звезду как сокровище, и они, здесь написано, они возрадовались радостью весьма великой. Как произошло такое чудо, представляете, когда тебя наполняет что-то сверхъестественное, что-то хорошее. И они весьма великой радостью возглавили. Они нашли, к чему и шли. И все они сделали в следующем стихе. И войдя в дом, увидели младенца с Марией и матерью его. И пап поклонились ему. И открыв сокровища свои, принесли ему дары. Золото, ладан и смир. Они принесли дары, они эти сокровища несли весь путь. И мы здесь приходим, чтобы поклониться. И Господь дает нам сокровища в каждом дне. И мы, давайте, то, что у нас есть, дары, которые мы принесли к ногам Иисуса, чтобы поклониться Ему, помолимся и, знаете... Когда мы жертвуем, мы поклоняемся Христу. Когда мы молимся, мы поклоняемся Христу. Когда мы поем, мы поклоняемся Христу. И мы можем материальными вещами поклоняться Христу. Это Слава Божья. Аминь. Пускай Господь благословит каждую жертву. Пускай Дух Божий будет царствовать и действовать в жизни этих людей, Господь. Мы пришли Тебе поклониться. Мы пришли Тебе служить. Как сказал Иисус Христос, Я просто, Я... Прославил Тебя на земле, совершил дело то, что Ты поручил мне. И дай нам, Господь, поклоняться Тебе в Духе истине. Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Аминь.